Всем привет! Приехал Hyundai AX35, двигатель G4KD. Сейчас запущу. Это такой вот штук. Моторы такие делал уже. Вскрою, покажу, что стучало и как сделать, чтобы больше так никогда не стучало. Так, извиняюсь, мотор не G4KD, а G4NA. В принципе, тот же самый мотор, как бы есть незначительное отличие. Вот причина стука. Перекладка поршня. Я даже так перекладку произвожу. Слышно стук. Во-первых. Во-вторых, вот они были прихваты. Вот, то есть износ, сильный износ поршневой группы. Из-за удешевления конструкции, из-за того, что сняли масляные форсунки и гильзы сделали тоньше. Двигатель стал сильнее греться, соответственно ресурс очень сильно упал. Сейчас еще сниму вкладыши, посмотрю, что с коленвалом. Ну вот, как и обещал, похабно, но зато очень быстро раскидал мотор. Внутри чистота, красота, состояние вкладышей. Так, сейчас сниму. Так, протру. Состояние вкладышей как с магазина. Ни натертости, ни царапинок, ни задиров, ничего. А вот в поршневой полный крах. То есть и поршня стерлись, и гильзы выработались. Так что вот и причина стука.